Летом особенно хочется выглядеть привлекательно. Ведь никакие шапки, ушанки и капюшоны не мешают окружающим лицезреть ваше прекрасное лицо. Косметологи утверждают, что не только зима, но и лето – сложный период для нашей кожи. Сухой воздух и ультрафиолетовые лучи делают свое дело, Мы сегодня пришли в гости к косметологу, чтобы узнать у него, как правильно подготовить кожу нашего лица к лету и как всегда выглядеть свежо и не После зимы проблема в том, что лицо страдает от целого ряда факторов. Это повышенная сухость лица из-за холодного зимнего воздуха, из-за ветра, из-за низкой влажности. Вторая проблема это авитаминоз во всем организме, который накапливается в Недостаток витаминов приводит к тому, что для кожи лица не хватает строительных материалов для того, чтобы быть в форме. Насыщаем кожу микроэлементами, витаминами, как внутрь, так и местно. Прежде всего, весной нужно восстановить влажность кожи. Нужно поменять свой подход к уходу за кожей для лета и весны. Нужно обязательно включить ежедневный уход, средства, содержащие солнцезащитный фактор, тональный крем или там CC, BB крема, которые содержат тон, так как это дополнительная защита от повреждения солнца. Нужно использовать более увлажняющий крем, потому что летом и весной уже становится жарко, и жирные крема, которые для защиты используются зимой, уже летом не подходят. Что используют женщины для масок? Традиционно летом это все тоже отбеливание и защита кожи от солнца. А значит, это продукты, содержащие, содержащие какие-то молочные компоненты. Да? Кефирчик на кожу, сметанку это обычное дело. Кроме того, летом появляется большое количество фруктов. И, естественно, свежая фруктовая масочка тоже может быть использована для улучшения состояния кожи, для ее питания, увлажнения для профилактики тех же самых пигментаций и так далее. Если вы передозировали ранними весенними или летними лучами солнца и лицо покраснело, на нем появились признаки раздражения, солнечного повреждения, то здесь уже самодеятельность не подойдет, нужно прибегнуть к профессиональным средствам. Идеальным препаратом для восстановления кожи лица после солнечного ожога или солнечного раздражения это являются препараты, содержащие декспантенол. Это может быть бипантен, это может быть пантенол спрей и так далее. Декспантенол спасет от солнца. И напоследок самый важный совет. Не забывайте про свое чудесное настроение. Чаще занимайтесь приятными делами. Каждый раз улыбайтесь своему отражению в зеркале и носите заряд бодрости и позитива.